На днях до нас звернулася голова сільської ради населеного пункту Чермалик з метою надання допомоги населенню, якому і так нелегко в дану годину, оскільки населений пункт Чермалик знаходиться безпосередньо на лінії розмежування і зіткнення з ворогом. нас на території населеного пункту, одинокий старик скачков Ніколай Михайлович. Осколками повреждена крыша его, и Красный Крест нам помогли с утеплением дома. Они завезли материалы необходимые, и мы обратились, поскольку он одинок и некому помочь, мы обратились к военным, чтобы они нам помогли утеплить ему крышу. Вот ребята нам пообещали выполнить эту работу. Ой, спасибо. А я знаю, солдаты украинские, очень добродушные люди. Я наблюдаю телевидение, вижу, как помогают своим. А ну покажите, будь ласка, что вам надо тут подремонтировать? Да у меня в основном крыша, там я ее с трудом залепил, лестницу добавил, и шифер таскал, но я где-то выстрел был. Да русское видно, стрельнули, волна видно, сбила. Был прилет. Детский садик, окно было повреждено пластиковое и задета была гордина, там, в общем, ну, немножечко стенка. Была БСЕ, были наши военные, которые на территории находятся, я сразу им сообщила, выезжали на место. Это было ночью, там детей не было, хотя попала в игровую комнату, там, где дети обычно играются. Вот сами видите, вот на стены, вот смотрите, на днях только было, вот эта стена хорошо видна вам. Вот оно перед вами. По стене Бьют, стекол нету. Стекла уже до, до этого выбитые. Там только пленка стоит. Ну там кусок стекла и все. Вот стекла, да. Если ребята помогут, вот, иные, ну они и так помогают. Потому, хотя бы застеклить окно. С той стороны окно-то там вообще ничего нету. Там, Пленкой просто заделаны. Вот все вот это все. Вот здесь вот стекла стоят вот, на одном окне и Поранення. Дві кулі, 7,62. Тобто людина знаходилася у себе на ділянці. На ньому не було військової форми, що, я не знаю. Хаотичні обстріли бувають, бувають там обстріли села. Тобто, у нас немає ж позицій в селі там, і так далі. Навіщо люди стріляють по селу, я не знаю. Мабуть, провокують. Провокують населення місцеве проти нас. каждый из нас військовослужбовцев принимал присягу, В першу чергу допомагати нашому народу, захищати їх, ну, відповідно, оказувати всіляку допомогу місцевому населенню населеному пункту Чармалик. До речі, саме місцеве населення дуже, дуже з повагою відноситься до нас, до наших військовослужбовців, допомагає як, ну я вам так хочу сказати, харчами повністю забезпечено. Для нас найголовніше це моральна підтримка. Люди йдуть, посміхаються, здоровуються, запитують, як наші справи, як, нам, як ми себе почуваємо. Тобто, це для нас. Самая главная поддержка.